Всем привет! Шьем сегодня варежки, кроим, украшаем разными обрезками, остатками. Все это зигзагом пристрачиваем. Можно приклеить на клей пистолет. Стачиваем 2 детальки, пристрачиваем синтепон, выворачиваем, украшаем всякими красивыми новогодними штучками. Можно использовать все, что найдете под рукой. Делаем новогодний декор. Шарики, бусинки, ленточки, различные красивые бусинки и прочее. Все это приклеиваем так, как вам нравится, по своему вкусу и желанию. Заполняем варежку подкладкой. Все это закрепляем. Я прострочила зигзагом по низу, отделала это мехом. И вот такая вот красивая варежка у нас получается. Варежку эту можно использовать ребенку в подарок, конфетки какие-то, сюрпризики, подарки класть под елку, как будто Дед Мороз варежку уронил, а там подарочки оказались. Либо просто как декор, допустим, на камин, или под елку, или на новогодний стол, или подарок кому-то сделать. Это у меня заказ был, 2 варежки заказали разные. Декор я сделала один ниже, один повыше. Использовала мягкую флисовую ткань, мех и украшалки разные. Вот такие чудесные варежки получаются. Всем хорошего настроения!